самое любимое на сегодняшний день? Ужи! Муза танца? Ужи! Взрыв сознания! Осколками мысли летят! Заклинания! Как в стену, как в пушечный ряд! Разлетаюсь на тысячи мелких кусков! Задыхаюсь нехваткой понятий и слов! Закружилось безумие в танце с тобой! Окружило пространство ударной волной. Нет надежды на тихий и мирный исход. Рвет одежды, желание и страсти полет. Погибаю, но не отпускаю руки. Точно знаю, мы душами были близки. Оседает танцпола блестящая пыль. Превращает волшебную сказку в быль. Злой художник рисует закат на холсте. Осторожнее с танцами на костре. Джессика Бью! Ренат, я постоянно теряюсь после этого стихотворения, мне просто неловко так. Это нормально. В общем, с днем рождения тебя. Я желаю тебе долгих-долгих-долгих лет жизни. Мне, конечно, очень приятно быть твоей музой, еще и самой любимой. Вот. Ну, я желаю тебе новых муз, чтобы их было больше, больше и больше, потому что когда в нашей жизни появляется муза, она открывается какое-то второе дыхание. Вот, я желаю тебе, чтобы в твоем творчестве у тебя было тоже все отлично, чтобы твои стихи были о любви, о политике, о жизни, в общем, о всем, что нас окружает. Я хотела стать птицей, чтобы к тебе прилететь и весенние песни на окне твоем петь. Я хотела стать розой, что цветет у тебя в саду, чтобы даже в морозы не бросал ты меня одну. Я хотела стать светом, поселиться в твоей душе. Я хотела стать ветром, чьи главным счастьем в твоей судьбе. Но меня ты не принял, я стала тебе не нужна. Что же, синяя птица будет дальше летать одна. Браво! Женщина, сокровище веков, девушка со страстью и любовью, нежный аромат душевных слов и мечты, пропитанные новью. Блеск свечей в вечерней тишине освещает золотые блики. Девушка, ночной сюжет в луне, женщина, заоблачные лики. Растворять в надежде, как в вине, и судьбу благодаря за небо. Вы страдаете, вы молитесь о нас. Женщина, люблю, где б только не было. Женский этюд не сыграть по аккордам, нити мелодий порвались совсем. Кажется, в жизни всего нам довольно, и согласившись, уходим ни с чем. Женский этюд, уходящая песня, клин улетающих вдаль журавлей. Сколько угодно, девчонка, посмейся, но ни о чем ты потом не жалей. Сердце ранимое боли не хочет, песня свидания закрылась навек. Дождик на улице шляпку намочит, не уходи далеко, человек. Хочется нам, чтобы этюд не кончался, мыслями мысли, а сердцем душа. Женский этюд хорошо начинался, слушая его до конца не спеша. Сыграны и разбросаны ноты, мир замирает, ушедший во мглу. Хочется мне, чтобы сказали сегодня, я не отдам тебя никому. Ну и маленькая последняя. Ночи безумные, ночи бессонные, чтобы не думать совсем ни о чем. Ночи запретным огнем озаренные, дождь за окном говорит о своем. Танец волшебных минут начинается, музыка страсти играет в сердцах. Капает воск, и душа наслаждается.
Вкусом капает воск, и свеча наслаждается вкусом смятения на женских губах. Ночь — это женская власть над мужчиной, миг поцелуев, сводящих с ума. Ночь — это время, где нету причины, только огонь колдовского костра. Что это будет? Судьба? Приключение? Блеск, озарение, падение во тьму? Это сейчас не имеет значения. Это узнать не дано никому. Аплодисменты!